Привет, народ! Маленький видосик о том, что может стучать в передней подвеске. Но сначала про мое бросание курения. Уменьшаю табакопотребление. Утренний свежежаренный и свежевыжатый кофе уже без сигареты. Это, конечно, жесть полная, но на самом деле привыкаешь. То есть это можно, это реально работает. Семечки, кстати. Семечки это просто спасение такое маленькое. Минимизируем сигареты. Вот, получается, пока идем к полностью завершению дружественные пожиманием с табаком. В общем, короче, вы меня поняли. Блин. Семечки дурацкие. Вот. Так вот, что я хотел сказать. По передней подвеске Mazda 6 GG, как всегда, первое поколение, которое у меня и до сих пор у меня, и, в общем, пока что будет у меня. Смотрите, есть прямые рычаги, есть косые рычаги спереди. То есть, или косые их называют, косые, кривые, косые, по-разному их называют. Вот, этот рычаг, там сайлентблок и шаровая. Шаровая, у нее свойства изнашивать, ну как сайлентблоки, конечно. Вот, но сайлентблок там достаточно резиновый, такой долгий, у него такое, короче, долгоиграющее. Ну, короче, у него, у рычага долгоиграющий сайлентблок, там много резины, никаких прослоечек, дырочек, четкая такая хрень. Вот, не в этом дело. Что я хотел сказать. У меня с левой стороны уже поменен рычаг. Да, с разбора, да, оригинал. Ну, потому что я не хочу, как бы, не оригинал брать и попадать на сход-развал по-любому. Может быть, вы, конечно, сейчас скажете, а какого хрена ты сход-развал не сделал, даже если поменял на рычаг с разбора. Ну, может быть, где-то я не прав, но не ведет руль никуда, ни влево, ни вправо. То есть все, как бы, это пучком. Но, как это заметить? Да, для тех, кто думает, что-то начало стучать, может быть рулевая, может быть по брусчатке, там, постукивание, по плиткам, когда вы на дачу едете, чем-нибудь подобное, то есть там какая-то такая неровная поверхность. По ровной поверхности нормально, но если тоже как бы вы ловите этой стороной, где у вас стучит, ловите колодец какой-нибудь, то стопудово у вас будет брыканье такое, вот. Короче, как проверить? Вы едете накатом, ну, километров 30, 40, там, 20, не знаю, там, 15. Накатом газ даете, если вы на автомате, там, на ручке. На ручке, мне кажется, и то более будет информативней. Газ даете и отпускаете так. То есть не резко, не прям, там не услышите. Просто газ даете и отпускаете. И у вас как раз будет, когда вперед потянулась, косой же рычаг, там, шаровая, она стучит. То есть, получается, бах, бах. Вот. То есть такая штука. Получается, как раз оно и есть. Это проверка косого рычага. Сейчас я еду, как всегда, в Автотин. Куда я могу ехать? К своему другу, к своим хорошим знакомым. Я очень рад их видеть. Они меня, может быть, и нет, я не знаю. Ну, все как бы улыбаются. Может быть, уже... Ну ладно, это допустим тему. И буду смотреть. Вот у меня начал стучать справа. Слева я поменял рычаг с разбора. Косарь отдал. Вру, полтораху. Он весь живой был, но косяк был в том, что резьба на шаровой немножко слизана была. Это как раз гемор тот еще. Потому что когда ты завинчиваешь бэушную все-таки шаровая, она по-любому мозги делает. То есть она прокручивается, нужно искать специальный всякий ключик там, торцевой, морцевой, короче, вся эта фигня. Так вот, сейчас куплен рычаг за косарь, сторгован на разборе до 700 рублей, правый рычаг, я вот потею, потому что я не хочу кондей включать, могу заболеть, не стоит, и мы сейчас в сервисе увидим, прав ли я. Тут вы никак не услышите по-любому, что это стучит, это не будет, это не передаваемо в микрофон. Это просто кто на машине ездит, он ощутит. Едем в автосервис Автотин.
буду снимать уже дальше на экшн камеру. А это снимает планшет Galaxy Tab S705, 8,4 дюйма, который экран. Который, в принципе, на вид, кстати, бэушка до сих пор десяточку держит. От 8 и выше идет. Вот этот планшет, он у меня стоит как мультимедиа полная здесь. Вы можете посмотреть видео. Допустим, это видео по ссылочке снизу пройдете, вы увидите, что это такое. Офигенная мультимедиа, которую ты забираешь с собой. И она держится без всяких приблуд, потому что у вас, если Mazda 6, первое и второе поколение, Mazda 6, у нее вот этот перчаточный ящичек, он превращается в офигенный кепчик такой, плюс держатель планшета, то есть вашей мультимедии. Едем в автосервис Автотин. Всегда в Автотине, в тине, в болоте. Значит, гайка отвинчена, вот он, косой рычаг, R написано. Кстати, нужно посмотреть на тот рычаг. Сейчас вот эту болт отвинчиваю, он на 17, этот на 23. Гайка. Вот она, гаечка на 23. Ну ее выстучить, это вынуть. Но вот тут сейчас будет свой гемор, потом расскажу. Тут сложновато вынуть. В принципе, вот он рычаг. Ну да, все правильно. Вот R написано, C. Почему-то тут RD написано, а тут RC. Хрен его знает. Шаровая зато целая. Сейчас будем смотреть, когда сниму вот эту шаровую, 100% или нет. То, что я почувствовал ее. Разбираем дальше. Ребят, не поверите, короче. Да, выбил, да, снял, та камера села. Смотрим на этот кулачок. И смотрим на этот кулачок, если я его поставлю как-нибудь сюда, и я, короче, обломался. Это, походу, от следующего поколения. Смотрите, тут конус видно. И вот здесь. Тут она прямая, тут конусом идет. Пипец, короче. Попадалово. То есть я не заменил. Обратно собирать придется и до стука ездить следующего. Ох, что-то я как-то это... Хорошо, что не снял до конца, потому что тут очень узел сложный снимать. Пипец, короче, попадалово. Ну да. Ну, что ж поделать, не судьба починиться сегодня. Собираю обратно все и еду. Пипец, блин. Я и думаю, почему же на рычаге у меня R написано RC с какими-то хуевинами. А тут написано RD. Че, обратно собираю все. Обидно, обидно. Ну ладно. Народ, мне обрисовали ситуацию. Конус, сказали. Вот я, короче, неуч. Первый раз в жизни. Конус. Точно такой же здесь конус. Кстати, я ее снял. То есть вот это выбиваешь, сажаешь сюда. А вот шаровая, которая... вот это нормальная, вот это вот-вот. То есть пальчиками крутится и гуляет. Так не должна быть. Вот это вот, она тугая. Вот, но видно. То есть оправдалась как есть. Подрамник пришлось ослабить. Вот этот, вот этот и вот этот. И немножечко вот так вот выгнуть пришлось. Все это выгнуть просто. Сейчас обратно также сажать и протягивать все и сажать обратно, в общем. Ну, посмотрим, что получится. Короче, ребят, мучились мы тут дико. Выбивали. Я же лоханулся, малек, первый раз в жизни. С Маздой. Смотрите, что делали. Разрезали, чтобы шаровую вынуть. Грели, выбивали всем сервисом. Просто уже даже горелка, даже Валера пытался помочь. Ничего не помогло вообще никак. Вот эта вот штучка, она сейчас горячая. И вот это вот, ну вы видите, что это. Она еще кипятком. Вот это сидела на этой, а я думал, что она не конусная.
система, она даже пострадала, вы видите. Выбивали вообще всей семьей, всей стаей. Полная жопа получилась. Я не стал это снимать при народе, потому что они бы мне много чего сказали уже. Я уже и так должен остался. Короче, попал. Вот это сейчас буду сажать на новую старую подвеску. Трэш, короче, ребят. Это просто трэш. Сейчас буду сажать сюда. То есть, оказывается, вот эта вот мудня, она садится сюда. А я думал, мне не тот рычаг дали. Теперь я знаю больше. Теперь я смогу собрать дальше и смогу дальше уехать. А пока. Короче, ребят, на рычаге я отъездил 2 дня. За 2 дня что произошло? 200 километров, ну чуть больше 200 километров отъездил. Чуть больше 200, и пересеченка была, и трасса. А рычаг правый косой, кривой в идеале. Ну как в идеале. Для бэушки это очень хорошо. Передняя подвеска стала монолитной, звуки гасятся, никаких этих стуков нету. В общем, все на самом деле отлично работает. И если у вас такой звук, советую вам. Я просто сейчас передвигаюсь на работу в бейсболке Mazda. И до новых встреч. И пока, как говорится. Ровного давления в шинах по вашему мануалу.